Ищите монстров! Неправда! Да неужели? Возьму вас в заложники, и мы с ребятами разрушим этот человеколюбивый отель до основания! Нельзя! Надо же! И почему? Помаду, что? что дедушка расстроится. Да! И как же ты мне помешаешь? Я не знаю. А знаешь, почему не знаешь? Потому что ты просто мальчик. Слабачок. Что это было? Дениска, мы идем! Ты в порядке, Винни? Да, мой дзынь. Бой продолжается! О, сейчас зажжем. Это нельзя. Что ж, Денис? Ты крут, Денис! Где все крови? Денис, я иду! Я знал, что тренируюсь не напрасно. Вот так-то! Лучше убирайтесь отсюда! Деда Драк, я теперь вампир и еще супергерой. Скажи, я крутым стал? Стал? Деннис, ты всегда был крутым. Человек, вампир, единорог. Ты лучший, кем бы ты ни был. Но раз я стал вампиром, можно нам остаться? Да. Подпишись на канал, чтобы не пропустить новые серии. Ставь лайк, покажи серию своим друзьям ВКонтакте, Фейсбуке или Одноклассниках и пиши здесь в комментариях под видео, что тебе понравилось больше всего.